Головне ялинкове містечко з 19 грудня радує криворічців та гостей міста яскравою ілюмінацією. Тут і ялинки, прикрашені гірляндами, і світлодіодні фонтани, і наче сказки яскравий паровозик катає всіх бажаючих по містечку. Городяни проводять тут свій вільний час із задоволенням, особливо сьогодні, при день різдва, ближче до вечора збирається все більше людей. Кожен з них прагне отримати заряд позитивного настрою та поділитися з ним з оточуючими. Я хочу, на самом деле, от Рождества мира. Мира, вот это самое главное. Лично для меня. Желаю людям э, не тратить попусту свое время, не сидеть дома вечерами, а ходить вот на такую елку, получать хорошее настроение, кушать шашлык, э, пить глинтвейн, чай, кофе, развлекаться с детьми и как бы проводить хорошо праздники. У меня еще такого никогда не было, вот как сейчас. Так очень много добрых людей вот именно вот в этом месте. Мне... Встречаются. Много друзей тут нашел себе на этом месте. Именно на сам Новый год. Вот, и на Рождество тоже надеюсь тут с хорошей компанией встретиться Я желаю всем счастливого Рождества, э, удачи, всем счастья, здоровья в новом году и всего самого наилучшего. Настроение отличные, новогоднее. Крепкого здоровья, хорошего настроения, ну и мира, конечно. Чтобы все было хорошо у всех. Колят, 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 дница, с медом, поляны, без меду, не такая, дай ты дядьку пятака, такая, а якщо не такой, дай ты еще другий. Мне очень нравится, то есть сразу заходишь и такое все красиво, ярко, горит, музыка, елочка, просто супер, ну, как сказки, ну, действительно уже как в продвинутых европейских странах, приятно очень. Конечно же, каждый хочет для себя осуществление всех желаний, ну а сейчас самая большая тема больная, это мирного неба над головой. Рождество для меня это когда дарят подарки, все довольны, все друг друга любят. Хочу встретить Рождество с семьей. У меня есть два брата, и я хочу тоже с ними встретить Рождество. Я хотела пожелать, чтобы никто никогда не грустил.